E każdy vídeo ja скажи тебе, пожалуйста, напишите в коммент, что ты хочешь знать про hindi язык. Здорово, привет! Namaste दोस्तों, привет, друзья, у тебя как дела? Меня зовут Удай, я из Индии, да, конечно, я из Индии, я индус, никогда был в России. Пожалуйста, купи билет и вызови меня, я буду. Ну, что тема сегодня? Сегодня я не буду сказать тебе новые вещи, я только прочитаю твои комментарии и буду сказать, как это буду хинди язык и перевод. Ну, иногда перевод не надо. Тебе только надо знать, что это на хинди язык. Надо первый посмотреть твой коммент на хинди и посмотри, как это буду на хинди язык. И когда ты сделай перевод на Google слово за слово, тебе есть лучший перевод на хинди язык. И каждый видео я скажу тебе, пожалуйста, напишите в коммент, что ты хочешь знать про хинди язык. А ты никогда не напиши. Да, чуть-чуть люди напишите мне. Спасибо за это. Ну ладно, посмотри, какой-то человек, что хочет знать. Первый коммент из Маргарита. И прости меня, пожалуйста, если я неправильно говорю имя. Она скажи, это только скажи. Она хочет знать, скажи. Ну, я пришла только с работы, как можно говорить, как можно сказать, что делаешь, и я скучаю по тебе. Да, я скучаю по тебе слишком. Ну, теперь. Я пришла только с работы. Тебе надо знать दो फ्राज़ी на हिंदी. बस मैं काम से आई हूँ. मैं बस काम से आई हूँ. Если ты говоришь первый बस, тогда मैं काम से आई हूँ не लाया. Ну нормально. मैं बस काम से आई हूँ. मैं बस काम से आई हूँ. И если ты мальчик, тебе надо сказать मैं बस काम से आया हूँ. मैं बस काम से आई हूँ. Еще раз. मैं बस काम से आई हूँ. Что делаешь? Как ты можно не знать? Ты не посмотрел мое видео? Ну ладно. Я сказал эту фразу много раз в много видео. तुम क्या कर रहे हो? Если ты говоришь с уважением, आप क्या कर रहे हैं? तुम क्या कर रहे हो? Или только надо сказать क्या कर रहे हो? क्या कर रही हो? क्या कर रहा है? Ведовочение. Это мой сестра только скажи мне. Эй, क्या कर रहा है? Это значит, он хочет сказать, ты что делаешь? Ведовочение. क्या कर रहा है? Я скучаю по тебе. Да, я знаю, ты скучаешь по мне, но что можно сделать? Он же контент. Я сделал один видео про того. Ну ладно. मैं तुम्हें याद करती हूँ. मैं तुम्हें याद करती हूँ. У нас दो फ्राज़ी на हिंदी. मैं तुम्हें याद करती हूँ. इली मुझे तुम्हारी याद आती है. मैं तुम्हें याद करती हूँ. Или मुझे तुम्हारी याद आती है. Ну, слушай сейчас. Если ты скучаешь сейчас, тебе надо сказать मैं तुम्हें याद कर रही हूँ. Это глагол про делаешь. Когда ты скажешь करती, это делать. कर रही, делаешь. Понимаешь? Или понимаешь? Вот. मैं तुम्हें याद कर रही हूँ और मुझे तुम्हारी याद आ रही है. मैं तुम्हें याद कर रही हूँ. इली मुझे तुम्हारी याद आ रही है. Ini narawisas сказать, मुझे तुम्हारी याद आ रही है. Один человек, кто хочешь пить? Водка. Ты какой человек? Ты какой-то человек. Ты. Ну, ладно. У нас два фразы для что ты хочешь. И когда ты будешь сказать, когда ты хочу пить, у нас दो फ्राज़ी на हिंदी про того. मुझे कुछ पीना है. मुझे कुछ पीना है. इली मेरा कुछ पीने का मन कर रहा है. मुझे कुछ पीना है. Это легко. मुझे
कुछ पीना है. Еще один человек, Алишанда, не скажите, как это на хинди, как можно сказать, со страшным Новым годом. У нас нет такой. Прости, у нас нет такой. Ну, если ты хочешь знать, это будет что-то так. नया पुराना साल मुबारक हो или पुराने नए वर्ष की शुभकामनाएं. पुराने नए वर्ष की शुभकामनाएं. 3 комментарии, да, уже много. Еще один комментарий, что он хочет сказать, слушай. डरा जाप हिंदी बोलते हैं. डरा जाप हिंदी बोलते हैं. Первые, использую очень плохо приводчик. Если тебе нравится это видео, пожалуйста, лайк. Да, это что? Лайк. Ну, не знаешь, когда не в Facebook здесь, у нас это, когда ты покажешь это все, это очень плохо на хинди. Это значит нет. Буду сделать видео про это, вот такой вещи на хинди. Ну, скажите мне, что тебе надо знать на хинди язык. Береги себя. Пока.